Рома и Алису, и мы сегодня будем играть в симулятор мышки. Да. Пока мы ждем. Можете ставить лайки за это, что мы делаем. Теперь мы мышка. Мы будем выполнять задание. Первое задание — починить гнездо. Да, это есть легко. Но мы этого делать не будем. Конечно, это скучно. И у нас 130 уровень. Теперь я хочу убить эту вместе с женой нашей. Убить кошку. Кошечка, ты где? И, конечно же, мы ее убьем. Смотрите, мы ее не бьем, мы сейчас ее... Давай, мышка, давай. Мы сможем. Когда мы еще не снимали это видео, у нашей мышки уже большой уровень. И поэтому мы можем на практически любой мышке убить ее. Но это не факт. Если вам понравилось наше, то тогда ставьте лайк. И в описании, что у нас самое лучшее. И мы будем постепенно прокачивать нашу мышку. Да. И вот она практически убила, а жизни у меня столько же. За большой уровень такое всегда хорошо. Все, мы победили кошку. Кошка. Теперь вы думаете, ха-ха-ха, на лабораторной мышке легко. Да. Какой бы ни был уровень, но сейчас мы вам докажем, что даже та мышка, которая ничего не дает, например, декоративная, чтобы было больше опыта, она и то победит кошку. Да, потому что у нее большой уровень и опыта много. Да, и на нас напал паук. Да, слава богу, мы его можем очень хорошо. У нас только один скин не открыт. Это домашняя мышка. Да. Мы покушаем. Вот сейчас я вам покажу. Да. У нас нету только призрака нету и домашний. А остальные все у нас есть. Да. У нас 449 еды. Да, мы вместе играем тут. Сейчас вот можете нам свои видео показать и написать, вот, вы в России живете или нет. Мы в России живем и снимаем видео. А вы, интересно? Вот, смотрите. Смотрите на колокольчик. Если мы его победим, следующее видео будет, когда поставят 1 лайк. А остальные все видео все видео, много видео будем снимать, только когда будет много лайков. А много лайков — это 1 лайк. Да. Можете писать. Вот если вот как смотрите, вы думаете? видите? Смотрите, мы побеждаем кошку. Это будет легко. Вот скажите нам, пожалуйста, у вас есть, такая игра? Если есть, покажите видео. Или напишите комментарий. Да. Или предложите, в какую игру нам сыграть. Да. Если вы Мы ее обязательно скачаем, поиграем и снимем. Да, так что... Если вы хотите, будем продолжать. Да. И сейчас мы пойдем на стол. А если какая-то будет игра, которую захотите, там надо будет имена писать, то мы вас обязательно попросим, какие же имена придумать. Вы, конечно, напишите, мы просто не знаем, какие. А вы, может, узнаете. И теперь у нас 132 уровень. И как вы думаете, какой нашей мышке имя придумать? Пишите в комментариях. Имя любое, кто как думает. Мы из этих имен выберем, как жену назвать и как папу, мышку назвать. Мы пока еще не знаем. Все думают, что за обычную мышку очень сложно победить. Я думаю, практически никто так не делал. Но мы сделали и доказали, что на этом уровне мы можем убить кошку. Победить кошку. Да.
Супруга нам собирает еду, и теперь мы можем идти продолжать. Знаете, если в вашей игре много дел, то значит кормите жену, она будет вам нести еду. И на нас опять кошка напала. Да. Если вы будете нести, если ваша жена будет нести еду, то тогда ваш мышка будет делать что-то другое. Вот какие-то дела может делать, не носить что-то. А жена кушать, приносить еду. Да, Вот сейчас, чего нужна в игре жена, чтобы она помогала. сейчас мы покормим мышку, потому что у нас кошка нападала, аж туда залезла и мышка, и все такое. Да, и надо наполнить жизнь. Ну, если вы хотите посмотреть, как действует в бою рыцарская мышка, мы можем вам показать с кошкой. Ну тогда вы поставите, например, 10 лайков. Только если вы поставите 1, Лайк. в крайнем случае 2 лайка. А Тогда может, мы вам покажем. а если... Всем пока!